Всех рад приветствовать на канале. Итак, продолжаю, так сказать, эпопею и борьбу с сыростью свиноматок, которые с поросятами подсосные. Так как у меня свиноматки развернуты задом к стене, а передом к пароходу, а уклон идет от стены к проходу, и то есть свиноматки, так сказать, как ходят под себя. Из-за этого делается часто уборка. И все эти дела, конечно, пытаемся минимизировать. Но все равно под свиноматками сыровато. Еще, конечно, зависит и от свиноматки. Вот как эта свиноматка, у нее сухенько, более-менее в порядке. Ну. То есть можно сказать, что практически сухо. А есть свиноматки-засранки, у которых независимо от того, сколько ты раз в день не убирай, все равно сыро и мокро под ними. Вот как эта свиноматка. 2 часа назад производилась уборка, и несмотря на это, у нее уже сыро. То есть не будешь же стоять постоянно возле нее, и только она свои дела сделала, сразу нужно убирать и подсыпать подстилку сухую. Получается, она только свои дела сделала, сразу брык у них ложится, то есть даже бывает не успеваешь убрать, потому что она любитель поваляться в своих фекалиях. И вот у таких свиноматок постоянно сыро. И получается, вот это меня и подталкивает для того, чтобы что-то переделать и что-то изменить. Потому что мне это очень не нравится. И это неправильно, и так не должно быть. Пробовал разворачивать свиноматок в таком же положении, как они вот сейчас. Пробовал разворачивать головой к стенке, а задом сюда к проходу. Но ничего у меня не получалось. Эти видео у меня есть на канале. То есть там проблемы с водой. Какие только я поилки не пробовал, все они не работают так, как нужно. И вода проливается опять же под свиноматку и становится еще хуже. Так она хоть там раз, 2 или 3 раза в день ночью испускает. И это все дело не так дает влагу, как она стоит целый день, там пьет воду и может под себя точить. И то есть вот она сидит сейчас, что-то там ковыряется в кормушке, пайку свою она уже съела, но что-то там вылизывает и периодически воду льет, пьет. И также, и если ее развернуть наоборот, точно так же происходит. Сидит и поилкой может играться просто и точить воду под себя. То есть, в общем, попробовал я переворачивать их, не нравится мне, еще хуже. Так, когда они задом к стене, у них немножко суше. И вот сделал я одну экспериментальную клетку. Вот она рядышком у нас. Посмотрим, что из этого получится. В общем, с тех же перегородок, что у меня были, я немножко переделал все это дело. И так бы вот так вид издалека. То есть я развернул и поставил станок с угла на угол. Дальний угол и вот зад свиноматки получается возле калитки, возле выхода. Там получается у нее еще отдельно одна калиточка, станочек. Все как полагается, с дугами. В общем, посмотрим, как покажет себя вот такая вот конструкция в данном исполнении. Но мне уже нравится. То есть куча плюсов. Вот свинка как 3 дня назад опоросилась. Очень легко и просто принимать опорос. Так как вот все возле прохода здесь, все на виду.
Пришел, поросенка забрал, отнес в ящик, обтер и все дела. То есть не нужно делать лишних телодвижений, как раньше. Также увеличилось место. У свиноматок сейчас его намного больше. В прежних станках там получается впритык. Нос практически возле кормушки и задняя часть возле стены. А здесь места предостаточно. То есть для больших свиноматок то, что нужно. В дальнем углу установил кормушку и поилку. Вот такого исполнения это все дело. Есть свои моменты, сейчас дальше немножко расскажу по кормушке и поилке. Может, еще буду переделывать, но пока смотрю, что оно будет и как оно будет дальше. В общем, планировал как, и планировалось, что как будет себя вести жидкость в таком исполнении, если свинка будет вот в такой клетке. То есть все, так сказать, продукты жизнедеятельности, фекалии и моча будут непосредственно прямо возле выхода. И та вода, которая будет даже проливаться из поилки, она также будет под уклоном, пол находится, и она будет вот в этом направлении сюда, к проходу и к септику направляться. То есть под свиноматку, по идее, не должна жидкость поступать, и там должно быть сухо. Пока что так оно и есть. Вот соски сухие, и здесь вот сухо. Да, задница немножко грязная, но это потому, что она здесь, так сказать, ходила в туалет и тут же легла, это понятно. Но остальная часть тела, та, что выше, и в основном соски, то, что я и хочу добиться, чтобы сухость сосков была и чтобы не было вымя грязное. Это как бы уже есть, и это уже хорошо. Что по кормушке и поилке, какие нюансы и что мне не нравится. Вот поилку я сделал напротив кормушки, то есть выше кормушки. И та вода, которая проливается, она проливается в кормушку. Ну вот последние 2 дня уже такого нету, а первое время она набирала практически полную поилку воды. Приходилось это все дело выгребать и потом давать уже пайку корма. Ну, то есть это не есть хорошо, это мне не нравится. Посмотрю, как будет дальше. Если будет продолжаться все в том же духе, придется поилку сместить в сторону. То есть поставить рядом, где-то или вот здесь, или, не знаю, с той стороны. Но с той стороны не хочу, потому что, как бы будет вода. Придется проделывать больший путь, и есть вероятность, что она может побежать под свиноматку. Все-таки хочу здесь приделать сосок, но опять же это не знаю еще как получится, достанет ли свиноматка сюда к соску. Ну, в общем, буду еще смотреть, думать и наблюдать, как будет свиноматка себя дальше вести. По кормушкам заказал новые кормушки, все в том же месте, где я заказываю все свои кормушки. Ссылка на сайт будет под видео в описании. Вот этот раз сделано все по-другому. Вообще идеально. Мне понравилось. То есть идет кормушка с креплениями, потому что первую свою кормушку для свиноматок я прикреплял к своим, так сказать, ограждениям и просто ее приварил. Это не есть хорошо. Нержавейку варить к черному металлу не рекомендуется. И вот с производителем мы пришли к такому решению, и он сделал, так сказать, под заказ, под клиента уже с креплениями. То есть в комплекте идет кормушка, вот эти шины, уже просверленные отверстия, и также в комплекте идут болты, на которые все это дело крепится.
Вот она в новом виде. Еще одна. Заказывал я 2 штуки. Потихоньку буду все свои кормушки менять, потому что, как я уже говорил, все приходит в негодность и металл гниет. Нужно ставить с нержавейки, и потихоньку все это дело буду менять. Вот в таком виде оно, с креплениями, там отверстие. То есть на любую высоту нужную вам приподняли, закрепили шины и потом на болты все это дело прикрутили. Вот я свою старую вырезал, потому что там уже был мрак. Вот что от нее осталось. И сейчас на это место будем устанавливать навье. Кормушки объемные, большие, как раз то, что нужно для свиноматок, особенно с поросятами, когда они в пик, так сказать, своей молочности получают практически корм в волю, больше 9 килограмм. И сюда спокойно войдет 9 килограмм, потому что в мои старые кормушки приходилось давать в 2 или в 3 присеста, потому что полная пайка, там, допустим, 8, начиная даже с 6 килограмм, уже не входила в кормушку, и свиноматки разбрасывают этот корм. А здесь все будет, я надеюсь, четко и хорошо. Ну, то есть здесь можно заказать кормушки на любой, так сказать, вкус и под ваши нужды. Объяснить, какие крепления нужно. И то есть все могут изготовить под заказ без проблем. В течение 2-3 дней кормушка готова. Ну, то есть, если вот в таком исполнении зарекомендует себя станок так, как я планирую, то буду переделывать практически все. Ну, не все, то есть хочу минимум еще станка 4 переделать, чтобы все свиноматки на подсосе стояли в таких станках. Ну, а там, как говорится, будем смотреть, что-то доделывать, что-то переделывать, чтобы свиноматкам и поросятам создать более комфортные условия и избежать этой серости. Летом еще более-менее, ну а зимой, конечно, есть с этим проблемы. Ну ничего, я думаю, что вот это исполнение даст тот результат, который я хочу. Станок сделан таким образом, что его можно в любой момент разобрать и свиноматку разгородить. В планах так, что они будут просто свиноматки меняться и, допустим, перегоняться из таких станков вот там, где содержатся уже в разгороженном виде. Но если вдруг будет так, что некуда перегнать или некого поменять, или ну всякое может быть, то все это дело легко снимается. Все это дело здесь на вот таких креплениях на штырях. Штыри вытаскиваются. И все, как конструктор Лего, разбирается. Кормушка также получается на болтах, съемная. Здесь кормушку, которая стояла стационарно, также я вырезал. Вот только осталась направляющая для корма. Также будет убираться. Клетку разгородил, перегородки эти все убрал, кормушку открутил, сюда переставил, все, клетка свободна, свиноматка гуляет по всей клетке и находится уже в разгороженном состоянии.
вот свиноматка встала. И что мы видим? Под свиноматкой сухо. Именно по центру. Там понятно, где кормушка сыра. И эта часть. Ну и сзади здесь, конечно, куда свиноматка испражняется, тоже сыра. А та часть вверху, там сухо. То, что я добиваюсь и то, что я хочу получить. Вот центральная часть сухо. Отлично. За все время съемки поросята и не вышли, не показались. Балдеют там в ящичке. Не хотят выходить. Еще не время. Все, всем спасибо за внимание. До скорых встреч.